Жил-был старик по имени Точкум. Он был хитер, ленив и к тому же большой враль. Однажды в осеннюю дождливую ночь, когда, как говорят, и собаку из сени не выгонишь, вышел Точкум во двор. Взглянул он на хмурое небо и важно произнес: «Ночь подходящая. Вот, если побродить, сколько можно было бы у разных воров отнять похищенного добра». Услышала эти слова жена Точкума и подумала: надоел он мне своим бахвальством. Вот как раз подходящий случай. Отобью у него раз и навсегда охоту болтать и хвастаться. Недолго думая, она сунула Точкуму в руку старую свалявшуюся бурку и дорожную сумку. В нее она положила шило, кружок свежего сыру и насыпала немного муки. Потом вывела мужа на крыльцо и сказала: «Надоели мне твои болтовня и безделье. Иди, куда глаза глядят. Когда станешь таким, как должно быть в твои годы, можешь вернуться. А сейчас убирайся». И она захлопнула дверь у него перед носом. Стал Точкум горько каяться, но было поздно. Он знал, что старуха его больше в дом не впустит. Махнул Точкум рукой и пошел, куда глаза глядят. Шел он, шел, подошел, наконец, к большой реке и видит, на другом берегу стоит великан Адау. Глянул великан на Точкума и крикнул: «Эй, сморчок, перенеси меня через реку». «Ишь, что вздумал, чурбан волосатый, сам перенеси меня. Ни на что другое ты больше не годишься», — дерзко ответил старик Точкум. А осмелел он так потому, что река вздулась от дождей, и великану до него никак нельзя было добраться. Услышал великан такой ответ и сильно рассердился. Схватил он на берегу большой камень и так сжал его, что из камня потекла вода. «Вот так же я из тебя дух выпущу, наглец ты этакий!» — крикнул он. Точкум незаметно вынул из сумки кружок сыра, нагнулся, словно и он поднял камень, и выжал воду из сыра. «Вот так же и я из тебя дух выпущу, если ты сейчас же не перенесешь меня через реку», — пригрозил Точкум. Великан поднял другой камень и так сжал его, что камень превратился в песок. «Вот так же и я тебя превращу в пыль, ничтожный старик, если ты не перенесешь меня через реку», — крикнул великан. Точкум выхватил из своей сумки горсть муки и опять нагнулся и сделал вид, будто поднимает камень. Сжал он пальцы, словно давит камень, и высыпал муку на землю. «Эй, ты, пока еще цел и невредим, переходи скорее реку и перенеси меня на ту сторону, а то я сотру тебя в порошок», — пригрозил Точкум. Испугался великан, с трудом перешел реку, посадил Точкума на плечи и понес его, борясь с сильным течением. На середине реки великан удивленно сказал: «Однако, какой же ты легкий, старик!» «Это тебе только кажется», — ответил Точкум. «Легко тебе меня нести потому, что я держусь за небо, а не буду держаться, пожалуй, тебе и не по силам будет выдержать мою тяжесть.
«Ну-ка, чуть-чуть отпусти небо, не держись за него», — сказал великан. Тачком вынул шило и стал колоть великана в спину. «Ой, держись за небо!» — заревел великан громким голосом. «Ой, держись, а то мне не удержать тебя!» Тачком спрятал шило, и великан понес его дальше. Перенес великан старика через реку. Тачком и великан отправились вместе. Великан перепрыгивал через горы, а старик крепко держался за его подол. Так они долго путешествовали. Когда стали приближаться к жилищу великана, Тачкум говорит: «Послушай, мы проголодались, надо бы пообедать. Давай-ка наловим дичи». Когда великан остановился, перед ним оказался Тачкум. Великан удивился. Он никак не мог представить себе, каким образом старик опередил его. Великан сказал Тачкуму: «Иди в лес и гони на меня дичь, а я буду ловить ее. Потом мы приготовим себе завтрак». Тачкуму хоть и стало боязно, но отказаться было еще страшнее. Пошел он в лес. Там, заглушая свой страх, он поднял такой крик, что звери кинулись кто куда. Великан наловил их вдоволь, содрал с них шкуры и подвесил мясо к ветвям под огромным деревом. Немного погодя, Тачкум вернулся. «Почему ты мало подогнал зверья? Разве нам этого хватит?» — спросил великан. Тачкум прямо окаменел от удивления, когда увидел, сколько туш развесил великан. Однако же не растерялся. «Уж больно, — говорит он, — трусливое было зверье, во все стороны опрометью бросилось. А то, конечно, пригнал бы куда больше. Подожди здесь, а я пойду в лес подальше и подгоню еще дичи, а ты с ней разделывайся». Великан ушел в лес и стал ломать деревья и топтать кустарники. Звери кинулись к опушке, где сидел Тачкум. И вот видит Тачкум, что прямо на него бежит огромный кабан. Старик едва успел схватиться за нижнюю ветку дерева и подтянуть ноги. Кабан с разбегу всадил клыки в дерево, так и врезался в него. Тут Тачкум заметил в дупле маленькую птичку. Он поймал ее и опять сел под деревом. Вернулся великан и стал спрашивать: «А где же зверье, которое я выгнал из лесу?» «А вот и все, что ты выгнал», — ответил Тачкум, указывая на кабана и на птичку. «Больше я ничего не заметил». Кабана я ткнул мордой в ствол, вот он стоит, шкуру с него сам снимай. А птичка вот у меня в руках. Великан рассердился. «Ты поймал какую-то печугу, вроде тебя самого? Для чего она нам нужна?» Тачкум выпустил из рук птичку и крикнул: «Смотри, великан! Если ты ее не поймаешь, я тебя превращу в такую же птичку». Великан струсил, погнался за птичкой, но не смог ее поймать. «Ладно, — сказал Тачкум, — так и быть, прощу я тебя на этот раз». Смущенный великан взвалил на спину дичь и повел Тачкума к своему жилью. Тут великан занялся дичью. Он отломил ветку, сбил с нее сучья, ободрал кору и стал насаживать на нее дичь, как на вертел, а старика попросил принести дров. Тачкум бродил,
бродил по лесу и не знал, что ему делать. Ведь силы-то у него не было, чтобы деревья ломать. Сообразил он, наконец, как ему поступить. Выкрутил несколько лоз дикого винограда, связал их и стал перевязывать деревья, которые росли близко одно к другому. Великан ждал, ждал, нет старика. Пошел он в лес искать Тачкума. Нашел и говорит с досадой: «Что ты так долго тут возишься?» «Разве ты не видишь, что я делаю?» — говорит Тачкум. «Связываю десяток деревьев, чтобы сразу их перетащить». «Буду я ждать, пока ты с этим справишься», — проворчал великан. Он вырвал с корнем громадное сухое дерево, взвалил на плечи и отправился домой. Тачкум сел на ветку дерева, а когда они вошли во двор великана, он сразу спрыгнул с ветки. Великан шумом бросил дерево на землю. Развели костер, принялись варить мясо в котле и печь чурек. Когда сварили мясо и вынули его из котла, великан дал Тачкуму кувшинчик и послал его за вином в погреб. Тачкум наполнил черпалку и попытался поднять, но не удержал его и уронил в глиняный кувшин, зарытый в землю. Стал он бегать вокруг кувшина. Великан, заждавшись его, встал, пришел к нему и спросил: «Что ты мешкаешь? Зачем каждый раз тащить по кувшинчику? Не лучше ли вытащить из земли глиняный кувшин и забрать его?» — сказал Тачкум. «А зачем вытаскивать большой кувшин? Нам же хватит и этого кувшинчика», — сказал великан. И он стал черпаком наливать в него вино, а Тачкума послал присмотреть за чуреком, чтобы тот не подгорел. Тачкум пришел и хотел снять чурек со сковороды, но не выдержал ее тяжести и упал под чурек. Когда великан пришел с вином, видит, что ноги старика торчат из-под чурека. «Что ты делаешь, богом проклятый?» — спросил великан. «Усталость моя сказывается, да и стареть начал, приболел. Вот и решил полежать в теплоте, чтобы немного пропотеть», — ответил Тачкум. Великан рассердился, схватил чурек и поднял его. Бедный Тачкум, почесывая тело, встал, весь в поту. Великан снял чурек со сковороды и пошел за листьями, на которые должны были положить мясо. Когда мясо зажарилось, Тачкум сказал: «Что нам сидеть в духоте? Давай пообедаем на воздухе». А двор великана, как высмотрел Тачкум, кончался крутым обрывом. Вышли оба во двор и уселись на краю обрыва. Великан положил перед Тачкумом целого оленя и сказал: «Ешь». Тачкум съел несколько кусочков мяса, а большие куски незаметно стал сбрасывать вниз. Великан с такой жадностью пожирал мясо, что даже и не заметил проделки хитрого старика. Скоро и перед великаном, и Тачкумом лежали одни кости. «Эх, — говорит Тачкум, — поел бы еще, да нечего». Диву дался великан, никогда не встречал он такого едока. Когда стемнело, великан предложил Тачкуму остаться у него на ночлег. Но Тачкум побоялся оставаться на ночь с силачом-великаном и сказал, что он всегда спит на свежем воздухе. Великан никак не мог понять повадок старика и задумал как-нибудь избавиться от него.
Как только старик заснет, ошпарю его кипятком, думает великан. Хитрый Тачкум по косым взглядам великана догадался, что тот что-то замышляет, и решил держать ухо востро. Ночью Тачкум взял бревно, положил его на то место, где должен был спать, накрыл буркой, а сам спрятался за дерево и стал ждать. В полночь великан встал, принес большой котел кипятку и облил бревно, покрытое буркой, думая, что это старик спит. После этого он спокойно улегся, уверенный, что покончил со стариком. А Тачкум утром пришел к великану и сказал: «Эту ночь мне что-то было жарко, я сильно вспотел и видел плохие сны». Великан прямо обомлел от удивления, но ничего не ответил, а сам тут же решил в следующую ночь прикончить старика. «Наколю, — думает, — железный пруд и проткну старика, когда он заснет. Если не сделаю этого, он и сам меня погубит». Тачкум знал, что великан не оставит его в покое, и поступил так же, как и в первую ночь. Положил под буркою бревно, а сам спрятался. Ночью великан подкрался к постели и вонзил раскаленный железный пруд в бревно, покрытое буркой. «Ну, на этот раз я разделался со стариком», — подумал он и отправился спать. Когда великан ушел, Тачкум тоже спокойно уснул. Утром старик зашел в жилье великана, стал зевать и жаловаться. «Всю ночь меня кусала блоха и не давала спать». Великан подумал: что это за диковинный человек? Кипяток он принимает за пот, раскаленное железо за укус блохи. Задумался великан, как бы ему все-таки избавиться от старика, и сильно вздохнул. От этого вздоха старик взлетел вверх, ударился о балку, схватился за нее и повис. Удивился великан. «Зачем ты туда прыгнул? Что ты там делаешь?» «Я голоден и хочу насадить тебя на эту балку и жарить и съесть», — сказал Тачкум. Великан страшно перепугался, выбежал из дому и скрылся в лесу. Тачкум спрыгнул вниз, обыскал дом великана, нашел много золота и серебра, взвалил на плечи столько драгоценностей, сколько в силах был поднять. Он вернулся домой. От страха великан не решался вернуться в свой дом. Однажды, когда он сидел в лесу, к нему подошел шакал и спросил его: «Что с тобой случилось?» Великан излил ему свое горе. Шакал захохотал, а потом и говорит: «Кого же ты принял за героя? Когда я к ним прихожу воровать кур, то из дома обычно выходит его жена, а он и носу не показывает, до того пуглив. Пойдем и расправимся с ним так, как твоей душе будет угодно». Великан обрадовался, он обещал целый месяц кормить шакала костным мозгом дичи, если тот поведет его в дом Тачкума. Шакал вместе с великаном отправились в путь и привел его в дом Тачкума. Хозяин увидел их еще издали. Когда они вошли во двор, старик громко сказал жене: «Эй, поскорей подай-ка мне ружье, из которого я убиваю великанов. Я чую запах какого-то великана». Великан испугался и, решив, что шакал обманул его, схватил его за хвост, поднял вверх и так сильно ударил его о землю, что тот разлетелся по кусочкам.
а сам великан убежал обратно в лес. С тех пор в тех краях не появлялись великаны. А что касается нашего Тачкума, то он зажил богато. И двери его дома всегда были широко открыты для гостей. Жили старик со старухой. У них был единственный сын. Когда он подрос, родители решили обучить его какому-нибудь ремеслу. И в один прекрасный день старик взял сына и пошел с ним, куда глаза глядят. Так они пришли на берег моря. Мальчик устал от долгого пути, споткнулся и упал. «Хайд, какой ты бестолковый! Нашел, где падать!» Чуть не свалился в море, упрекнул его отец. В этот самый миг море разверзлось. Оттуда вышел человек и крикнул: «Кто меня звал? Кто смел произнести мое имя?» «Тебя никто не звал, и твоего имени никто не произносил», — ответил старик. «Может быть, я случайно обмолвился». «Как же это? Ты не знаешь моего имени?» «Не ты ли сейчас сказал Хайд?» — строго спросил незнакомец. «Я сказал Хайд от досады, что упал мой сын, а тебя я и не думал звать», — ответил старик. «Меня зовут Хайд», — сказал незнакомец старику. «Теперь ты ответь мне, куда ты идешь? Куда ты ведешь этого мальчика?» «Я веду сына к тому, кто научит его какому-нибудь ремеслу», — ответил старик. «Я знаю все науки и все ремесла», — молвил Хайд. «Оставь мне своего сына. А когда пройдет год, приходи на это место и крикни «Хайд!». Тогда ты убедишься, что твой сын постиг все премудрости». Сказав это, Хайд подошел к мальчику и взял его за руку. Море расступилось, и они оба исчезли в сомкнувшихся морских волнах. Старик вернулся домой и рассказал обо всем своей жене. С того дня нетерпеливо стали ждать конца года. Ровно через год старик отправился опять на берег моря и громко крикнул: «Хайд!». Море в тот же миг расступилось, и Хайд вышел на берег. Старик сказал ему: «С тех пор, как мой сын у тебя, прошел год. Если этого времени хватило, чтобы обучить мальчика, я возьму его домой». «Хорошо», — сказал Хайд, — «а пока что пойдем ко мне». И повел старика на дно моря. На морском дне старик увидел роскошный дворец, какой ему и во сне никогда не снился, о каком он и в сказках никогда не слышал. Около дворца стояли 12 юношей, все в шелках, разодетые как куклы. И были все они так похожи один на другого, что казались близнецами. Старик даже не подумал, что один из этих юношей его сын. Полюбовался он ими и прошел дальше. Целый день ходил он по морскому царству и дивился всему, что видел кругом. Только ночью, когда старик лег спать, сын превратился в муху, влетел в открытое окно и сказал отцу: «Завтра Хайд соберет всех нас и скажет тебе: если узнаешь своего сына, возьми его. Но ты не сможешь узнать меня, так как мы все у Хайда стали друг на друга похожи. Знай же, что тот юноша, кому на щеку сядет муха, буду я, твой сын». С этими словами он исчез. На другой день Хайд поставил всех юношей в ряд и сказал старику: «Если ты узнаешь,
который из них твой сын, я его тебе верну. А если не узнаешь, он будет моим». Всех этих юношей не узнали их отцы, и они навсегда остались у меня. Бедный старик задрожал, боясь, что не узнает своего сына. Но тут он заметил, что на щеку одного юноши села муха. Старик ободрился и смело сказал: «Вот мой сын». Хайд догадался, что сын как-то сумел предупредить отца, но не смог раскрыть этой хитрости. Хайд понял, что юноша постиг волшебство не хуже его самого, и ему не оставалось ничего, как отдать сына отцу. Старик и его сын вышли из моря на берег и пошли домой. Вернулся юноша в бедное жилье своих родителей и сказал им: «Всю жизнь мы бились в нужде, но вы не падайте духом. Я недаром пробыл целый год в руках Хайта. Он научил меня всему, что знал сам, да я еще узнал много сверх того. Поэтому он зол и готов погубить меня. Но если вы будете делать так, как я вам скажу, то ничего со мной не случится, и мы будем жить безбедно. Сейчас я превращусь в хорошую лошадь, а ты, отец, надень на меня недоуздок, веди в город и продай. Но не забудь снять недоуздок и принести его домой. Если продашь меня вместе с недоустком, мы навсегда потеряем друг друга. Я не смогу вернуться к вам. А если ты возьмешь недоуздок с собой, я в ту же ночь превращусь в человека и вернусь домой. Когда ты пойдешь в город, на полдороги тебя встретит рыжий человек в красной одежде, на гнедом коне, с красной плетью в руке. Знай, это Хайд. Он будет приставать к тебе. Продай мне свою лошадь, я дам тебе хорошую цену. Но ты не отдавай ему меня ни за какие деньги, а то он погубит меня». На другой день юноша превратился в прекрасную гнедую лошадь. Отец надел на эту лошадь недоусток и повел в город. По дороге его встретил рыжий всадник в красной одежде, на гнедом коне, с красной плетью в руке. Всадник сказал старику: «Добрый день, дед. Куда ведешь лошадь? Продай ее мне, а я дам тебе столько денег, что тебе хватит на всю жизнь». Но старик хорошо помнил слова сына и отказался продать лошадь красному всаднику. В городе люди увидели прекрасную лошадь, и все наперебой стали предлагать за нее хорошую цену. Старик продал ее князю, который дал больше всех, снял недоуздок и отправился в свою деревню. Князь, купивший лошадь, взял ее за гриву, повел домой и поставил в конюшню. Ночью юноша превратился в птицу и полетел к своим родителям. Денег, что выручили за лошадь, хватило надолго. Но когда их осталось мало, юноша сказал отцу: «Теперь я превращусь в хорошую белую корову. Отведи меня в город и продай там. Но если не хочешь, чтобы мы навсегда потеряли друг друга, сними с моей шеи веревку и отнеси домой. По дороге в город ты, наверное, встретишь белого человека в белой одежде на булатной лошади, с белой плетью в руке. Это будет Хайд. Смотри, ни за что не продавай меня ему, хотя бы он сулил тебе всякие сокровища». На другой день юноша превратился в хорошую белую корову. Отец накинул на шею коровы веревку и повел в город.
По дороге он встретил белого человека в белой одежде на булатной лошадью, с белой плетью в руке. Этот человек стал просить старика: «Продай мне корову, дед, за ценой я не постою». Но старик не отдал ему корову, а пошел в город и там продал ее за большие деньги. Веревку, что была на шее коровы, он снял и вернулся домой. Ночью юноша из коровы превратился в птицу и прилетел домой. Денег, вырученных за корову, хватило надолго. Но когда их осталось мало, сын сказал отцу: «Теперь я превращусь в буйвола, и ты продай меня, но не забудь снять с шеи поводок. По дороге ты, наверное, встретишь черного человека в черной одежде на вороном коне. В руках он будет держать черную плеть. Знай, что это Хайд. Какую бы цену он ни давал, не продавай меня, не то меня ждет верная гибель». На другой день юноша превратился в огромного буйвола, и отец повел его в город. По дороге он встретил черного человека в черной одежде, на черном коне. В руках у него была черная плеть. Черный человек пристал к старику: «Дед, продай мне буйвола, я дам за него любую цену». Старик отказывался, но после долгих просьб, когда Хайд посулил ему целый мешок золота, он забыл слова сына и продал буйвола, да еще забыл при этом снять поводок. Черный человек схватил поводок, дернул за него буйвола и вмиг исчез. Хайд пригнал буйвола к морю, привязал его на солнцепёке, а сам скрылся в пучине. Буйвол изнемогал от солнца и мучился от жажды. А Хайд вернулся и всячески стал издеваться над своим учеником, который оказался мудрее его самого. «Ну как, хорошо тебе? Ты ведь больше меня знаешь. Почему же не оборвешь поводок и не уйдешь?» Юноша с трудом ответил: «Дай мне напиться, а потом делай со мной что хочешь. Я должен терпеть это наказание, потому что вздумал тягаться с тобой. Видно, ты куда мудрее меня». Хайду очень понравились эти слова. «То-то», — сказал он и снял с буйвола поводок. В тот же миг буйвол кинулся в море и превратился в рыбу. Хайд сейчас же обернулся птицей-бакланом и погнался за рыбой. Но юноша из рыбы превратился в голубя и взвился ввысь. Хайд обернулся ястребом и погнался за голубем. Но голубь превратился в красное яблоко и упал на колени княжеской дочери. Она в это время сидела на балконе и вышивала. Тогда Хайд превратился в острый нож и упал рядом с яблоком. Княжна не знала, что делать. Сперва она хотела спрятать яблоко, но когда увидела нож, решила: «Это какой-то добрый дух прислал мне яблоко и нож, наверное, для того, чтобы я разрезала его и съела». Но только девушка стала резать яблоко, как оно превратилось в пшено и рассыпалось у ее ног. А нож превратился в курицу и стал клевать пшено. Когда же осталось только одно зернышко, оно превратилось в иглу. Курица же обернулась ниткой и вделась в ушко иглы. Тогда игла бросилась в огонь, и нитка сгорела. Так погиб Хайд. После этого иголка выскочила из огня и стала прекрасным юношей. Княжеская дочь окаменела от изумления.
Юноша рассказал ей все, что с ним случилось. Княжна сразу же полюбила его и вскоре вышла за него замуж. Родители девушки устроили свадьбу, а затем юноша остался жить у князя. Мать и отца он взял к себе, и они жили счастливо долго-долго.